Мы сейчас находимся с вами в Сколково, и здесь ребята вот сдают плиточные работы, и возникла конфликтная ситуация. Задняя стенка сделана декоративной плиткой, и ребята начали от центра к краям, и по бокам получились вот такие вот огрызки, что с одной стороны, что с другой стороны. Конечно, заказчику это не нравится. Но если ребята бы сместили бы и начали бы отсюда, то там был бы все равно огрызочек, но в 2 раза побольше. Может быть, это было бы интересней. Но заказчица сейчас сама не знает, то есть я жду от нее команды, или нам придется за свой счет купить всю эту плитку и переложить, или вот как вы думаете, как нужно сделать было так, чтобы было хорошо?